У меня есть вот такой звук скользящей резины. Создадим SoundQE. Закидываем наш звук внутрь. Обязательно отмечаем флажок Loop. Выстраиваем следующую цепочку. В Continuous модулятор дадим параметру имя Pitch. Для затухания звука используем Crossfade by параметр. Параметр назовем Sleep. Настроим узел. Теперь идем в Construction Script блюпринта автомобиля. Добавляем аудиокомпонент. Создадим массив типа аудиокомпонент Object Reference. И сохраним ссылку на компонент в этом массиве. Настроим компоненты. Присвоим только что созданный SoundQE в качестве источника звука. Также определим Attenuation Settings. И прикрепим аудиокомпонент к мешу колеса. Теперь идем в Event Graph автомобиля. У меня здесь уже есть готовая функция setFX. Если у вас нет такой, то создайте новую функцию. Внутри этой функции я передаю параметр RPM в аудиокомпонент звука двигателя. Добавим for loop. Так как мы цивилизованные люди и любим порядок в блюпринтах, давайте сохраним индекс колеса в локальной переменной. А также сохраним референс в локальную переменную на компонент колесо. Теперь можно настроить звук колеса. С помощью метода setFloatParameter мы будем передавать текущее значение скольжения колеса. Нам нужно заполнить два параметра InName и InFloat. Проверим имя параметров SoundQE. Он называется Sleep. И для быстрой проверки давайте впишем значение равное 10. Так, звук проигрывается. В узле Crossfade by параметр мы выставили максимальную громкость при скольжении равном 20. Поэтому если увеличим входной параметр до 20, то громкость звука будет максимальной. В SoundQE я добавляю еще одну ноду Delay. Вроде как данный узел должен добавить задержку в воспроизведении звука, что по идее должно помочь в борьбе с эффектом Хорус.
но это не точно. Возвращаемся в функцию setFX автомобиля. Теперь нам нужно получить реальную величину скольжения колеса. Берем компонент колесо и достаем из него все необходимое, а именно long slip velocity и linear velocity local. То есть нам нужна продольная и поперечная скорости скольжения колеса. Собираем из этого 2D вектора и получаем его длину. Это и есть комбинированное скольжение колеса. Я только сейчас понял, что раз мы берем длину вектора, то нам нет необходимости в использовании ноды apps. Проверим, как это работает. Да, вполне корректно. Также мы можем немного изменить высоту тона звука. Передадим для этого еще один параметр – pitch. Я использую узел MapRange Clamp для управления высотой тона. Как будто ничего не изменилось. Попробуем увеличить параметры Max Input и Max Output до 2. По-прежнему без изменений. В общем, после некоторых правок различных параметров здесь и там мне удалось сделать что-то похожее.
Ах да, чуть не забыл про еще одну деталь. Во-первых, избавимся от ненужных действий. И домножим величину скольжения на bool hit. Вот теперь все.